При очередном переходе с одной точки на другую начался очень школьный обстрел, что просто бежать уже было некуда. От первого взрыва в районе, ну, лица туловища, с меня слетела каска, улетела рация, с которой я бежал. Тело свое уже контролировать не мог. Ну, ну, холодец, грубо говоря. Они не один день пристреливали, целились, а в один прекрасный момент бах и накрыли всех. У нас за вчера, если не ошибаюсь. Человек 15 трехсотых. Что там дальше? Как не знаю, меня первого просто увезли. нас двоих увезли с товарищем. Командир батальона с поломанным позвоночником. Также скальпированные раны головы. В настоящее время готовится к операции. В одного из бойцов, которые доставили буквально час назад, тяжелое ранение головы. Його проєктували в Маріуполі. Но, к сожалению, ще не працюють в нічній звісності. Сьогодні в Дніпро поступили, година 40 хвилин троє бійців, це АТУ, Донецьк. І близько 12-ї ми отримали ще вісім. Это Мариуполь. «Маріуполь». Ми завжди на зв'язку, на зв'язок і штабом АТО, і с секторами, тому в організації ніяких проблем з евакуації немає.